Добрый день, Антур. Артур, поздравляю вас с титулом лучшего игрока прошедшего тура Кубка ФК Универ. Прокомментируйте последний ваш матч с Арианой. Матч был очень тяжелый. У нас собрался весь состав, у них я смотрел, пришло только 5 человек. Было видно, что ребята тренируются, физически подготовленные. Хотелось взять три очка, которых мы и взяли. Что вы говорили команде в перерыве, когда счет был 3-2 в пользу соперника? я ему сказал чтобы ребята собрались потому что терять очки с командой идущим на последнем месте ну не очень бы хотелось бы и просил собраться и выйти только победителем кого можно было выделить из партнеров по команде в этом матче каждый раз я говорю большое спасибо это сколотей константин который выделяется видно что человек на профессиональном уровне играет и Ариф помог, забил третий гол, когда сравнял его. Ну и Карабуда, как всегда, выдает грандиозные свои пасы. Верола сейчас стабильно набирает очки. С чем связан такой подъем в игре команды? Я думаю, что команда, она стабильна. Все приходят, и все играют и хотят только на положительный результат, потому что все-таки не зря мы стали в том году чемпионами. Хочется повторить это. На данном этапе кадровые потери у команды есть? Нет, проблем с игроками сейчас у нас нет. То есть Все в полном составе, все в боевом составе хотят только приходить и побеждать. На данный сезон руководство команды ставит обратно чемпионство в высшей лиге Кубка ФК Универ? Конечно, ставят, потому что мы только ради этого и играем в этом чемпионате, чтобы побеждать и выигрывать только первые места. Посмотрим дальше. В принципе, осталось второго круга три игры, а потом будет разделение еще четыре, то есть семь игр еще. Тут можно как и потерять очки, как и набирать. Будет видно дальше. Следующий ваш соперник – команда МТТС, который явно вдохновлен разгромом над командой «Эпицентр». Как будете сопротивляться этой команде? Вы знаете, что ХМТТС сейчас после второго круга действительно усилилась. Взяла игроков с Никарса, добавили новеньких игроков. И сейчас показывают ребята хороший результат. Но эпицентр тоже. Идти на призовых местах и проигрывать. Ну, Какие-то, видно, проблемы у них, потому что не в полном составе приходит команда. Мы будем играть и в тот футбол, который мы умеем. Мы будем стараться выходить с поля только с томячком.